жизнь, базар, это рай, базар, это жизнь. Подходим. Базар, это дом, где всем благодать. Мы все продаем, что можно продать. И ты давай, иди, не глупи. И с нами продай, и с нами купи. И с нами продай, и с нами купи. О, любовь моя, если ты знала, как мучительно идти по прожаренному зноем южному базару, которому плевать, кто я и что со мной происходит, и смогу ли я устроить нашу с тобой жизнь, любовь моя, любовь моя. Во сколько прибывает Джамбульский поезд? Сегодня отменили, завтра будет. Купи ты, да? Купи. А у вас работы для меня не будет? Нет, не будет, нет. А у вас работы? Менты! Петр, Ленька, ребята! А, так ты из этой теплой компании? Да! Нет. Ты точно не знаешь этого парня? Нет, не знаю. Петр, да это же я, Авдий. Не знаю его. А ведь так оно и случилось, как завещано было. Ты от меня только что 3 раза отрекся. Начальник, ты что не видишь, что у парня совсем крыша поехала на божественный почве? Я тот, кто собирал с ними коноплю и должен разделить наказание. Слушай, гони к черту этого психа. Так, все, тихо. А ты иди своей дорогой.